Добрий вечір. Ми вітаємо вас на телеканалі Скіфія у програмі вечірня студія. Гостем студії сьогодні є кандидат на посаду херсонського міського голови Ігор Семенчев. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір, херсонце. Ігоре сьогодні ми будемо говорити звичайно про ту програму, яку ви пропонуєте херсонцям. Але до 25 травня залишається зовсім мало часу. І звичайно, кандидати хочуть якомога більше розповісти про те, що вони можуть запропонувати херсонцям, яким вони бачать майбутнє місто міста. Але в той же час ми бачимо, що багато кандидатів Розповісти не лише про себе, а й про інших кандидатів, і не завжди розповідають про хороші моменти. Ми говоримо про чорний піар, як ви до цього ставитеся, оскільки знаю, що і у вас такі ситуації були, коли про себе, напевно, багато чого нового дізналися. Є хороше вираження. Хочеш узнати себе, всю, пойди на вибори. И тогда начнут против тебя работать все конкуренты, все оппоненты, которые есть, которые также баллотируются. Потому что э, черный пиар ⁇ это одна из технологий, которые используют э, разного рода кандидаты для того, чтобы посеять зерно сомнения в мыслях э, наших избирателей. Я, когда э, избирался и принимал участие в выборах в 2010 году, принципиально сказал, что мы черным пиаром не занимаемся, никого из кандидатов грязью не поливаем, и моя точка зрения не меняется. Я кандидат, он должен идти работать, он должен идти агитировать людей, он должен самостоятельно доносить свою программу, говорить, что он может сделать, как он это сделать. А когда кандидат на кандидата поливает грязью, то народу просто от этого смешно. Причем э, тратится колоссальный финансовый ресурс с той стороны, кто организовывает эти все mm -hmm. мероприятия. Печатается глянцевая листовка, которая не дешевая. Мало того, я вам скажу свою точку зрения, лучше бы эти деньги, которые тратят люди на черный пиар, потратили бы на то, чтобы в каком-то дворе навести порядок, либо же в каком-то садике помочь, там, те же окна поставить, или благотворительностью бы занялись. Я думаю, это было бы интереснее и рез результативнее. Но единственное, Результативніше, напевно, розповідати про те, що можеш ти, ніж про те, що не може інший, так абсолютно але так. в той же час є люди, які можуть повірити у ті інформації, яка розповсюджується. Вона була надрукована у різних газетах, які тим чи іншим шляхом пов'язані з тими чи іншими кандидатами, з різними кандидатами з вашими опонентами. Вас не вибувається з рівноваги, що люди дійсно можуть повірити у те, що написано, і не довірити вам. Абсолютно нет. Эта ситуация как бы меня из равновесия не выводит. Мне даже это приятно видеть, потому что это очень хорошо. Значит, нормальный кандидат, если так реагируют другие. Хочу также отметить, что наши люди, которые живут в городе Херсоне, наши избиратели, они умные люди, они думающие люди. Они прекрасно понимают, где черный пиар, где реальная программа, где человек что-то делает, что-то говорит и видят то, что выбрасывается на как бы, город, я думаю, что это однозначно не повлияет. А своим оппонентам мне хочется сказать спасибо большое вам за эту работу. Вы меня лишний раз пиарите, и мне очень приятно, потому что мы знаем, кто это делает, как это делает. Просто город один, Вибори виходять і проходять, а життя треба в місті, і людям в чесно і не говорити о те, що хтось на когось в ході збирательної кампанії -то грязь, тому що вибори пройдуть, нам треба здесь жити, ми должны в місті працювати. І я вважаю, що людей треба вважати. І людям в треба смотреть чесно і займатися нормальною роботою. Ми зараз бачимо різні результати різних соціологічних опитувань. Кому вірити не зрозуміло. І наскільки дійсно те, що показують соціологи, є. Реальним чи нереальним і наскільки можна цьому довіряти? Не тому, що проводите ви для себе, а тому, що потім з'являється у засобах масової інформації для того, щоб провести соціологію, безусловно, кожен кандидат має заказувати соціологію того іншого соціолога. Это, соответственно, затраты, которые несет кандидат. И... Учит... Залежно от того, кто замовил, то и лидер. Да. можно сказать так, что кто больше заплатил, тот и лидер. Можно подчеркнуть этот момент. Социология должна быть реальная, чтобы понимать, как выглядит сегодняшняя политическая ситуация. А рисовать себе воздушные цифры, Брать, ставить немыслимые рейтинги и показывать проценты поддержки населения города Херсона для того, чтобы каким-то образом, это, кстати, одна из технологий политических, влиять на сознание избирателей, это абсурд. Потому что люди конкретно знают, за кого они хотят проголосовать. Мнение людей уже на сегодняшний день в Херсоне сформировалось, учитывая, что короткая избирательная кампания. И люди выбирают мэра, который должен работать в городе Херсоне. И есть много кандидатов, которые повторяют друг друга программы, повторяют высказывания друг друга. Но если посмотреть в действительности, я считаю, что надо всегда смотреть на то, что человек уже сделал. Где он работал, что он сделал, какие у него достижения есть, какое отношение людей к этому кандидату, и тогда принимать решение. Ваша программа называется «Успешное место». Для вас это какое место? Успешный город, в первую очередь, для меня это город, в котором развивается экономика, город, в котором работают предприятия, Город э, с позитивной динамикой роста городского бюджета, э, с системой нормальной работы ЖКХ, с благоустройством города. Э, это город, в котором люди должны жить спокойно, стабильно, счастливо. И я думаю, что должны любить свой город и гордиться своим городом в первую очередь. Есть хорошее выражение, э, даже не выражение, а случаи жизни, когда на одном из парадов э, люди стояли с табличкой Хочу жить как в Херсоне. Это хорошее было направление, или к этому надо вернуться. Мы должны сделать наш город красивым, чистым, ухоженным, стабильным в первую очередь, для того, чтобы люди жили и чувствовали себя здесь комфортно. Ваша програма складається з дев'яти напрямків. Кожен з яких спрямований на ту чи іншу сферу життя це житлово-комунальне господарство, і турбота про старше покоління, здоров'я, спорт. Ви знаєте, багато в чому ця програма. Якщо проаналізувати програми усіх кандидатів, вони перегукуються, і напрямки є схожі. І виходить так, що розгубитися можуть виборці. І тут дуже важливо зрозуміти, що голосуєш не за програму, а за ту людину, яка зможе її реалізувати. Для цього, звичайно, потрібно враховувати. И предыдущий опыт, ваш предыдущий опыт, вы его имеете, уже. Насколько этот момент важливый? Абсолютно верный вопрос. Программы, по сути, у всех кандидатов одинаковые. Каждый читает программу другого кандидата, что-то хочет себе добавить, что-то свое придумать новое. Но на самом деле надо смотреть в первую очередь на то, что этот человек уже сделал на том или ином как бы, посту или должности. Почему? Потому что обещать все будут. Обещают красиво. Я когда вот смотрю там высказывания «Восстановить Лебединое озеро», мы это уже слышали когда-то. Когда, когда слушаю там за развитие экономики и тех людей, которые имеют статус вечного кандидата, мы это тоже уже проходили. Должна быть четкая программа, которая направлена на развитие города Херсона, это в первую очередь. Должен быть, безусловно, опыт работы. Я проработав пять лет в органах местного самоуправления, вам скажу, что, безусловно, понимая только, как работает сама система, зная, что надо сделать для того, чтобы ее усовершенствовать, систему, тогда ты, конечно, сможешь добиться своих результатов. Ви знаєте, якщо говорити про ті напрямки, які є у вашій програмі, зрозуміло, що, скажімо, під кожним напрямком має бути розписане, що ви плануєте зробити. Але зрозуміло, що обійняти те, що не можна обійняти одразу, це дуже важко. І люди розраховують дуже часто на миттєвий результат, обрали ту чи іншу особу, і вже за місяць має бути все, як було написано в програмі. З чого будете починати? ту программу, которую предлагаю я для развития города Херсона, это программа не на один год, это программа на реальных пять лет работы. Это первое. Второе, хочу отметить, что мгновенная реакция будет, безусловно, направлена на вопросы благоустройства города Херсона. Это внутридворовые проезды, благоустройство города Херсона, внутридворовых территорий, наружное освещение, где живут люди, во дворах, Централизованная. Почему? Потому что это все-таки безопасность людей, которые живут у нас в городе в ночное время суток. Это работа, которая будет направлена на увеличение городского бюджета однозначно. И, безусловно, мы пересмотрим всю систему, которая есть. Люди должны работать. Люди должны на местах не заниматься политикой. Учитывая, что начальники управлений, они, как правило, политически назначаемые люди, в том плане, что представители той или иной партии. Я считаю, что от этого надо уйти. Есть люди, которые работают, они должны заниматься своей работой, они не должны быть заполитизированы. И тогда будет у нас порядок, когда мы будем видеть нормальное отношение власти к людям, в первую очередь, а не вот это, знаете, чиновническая бюрократия, когда люди обращаются, а людей за людей не считают, гоняют по кругу. 20 раз должны люди приходить, чтобы подписать какую-то справку. От этого всего надо уйти, надо создать нормальную прозрачную систему общения власти и непосредственно людей, потому что мы не должны забывать, мы такие же люди, как все, кто живет в городе, и мы должны работать. Всі вместе для того, щоб нашим людям було комфортно жити в городе Херсоні, щоб город Херсон був, який розвивається, городом, який сьогодні превращается, якщо смотреть на внешний вид, с з установки малых архитектурных архітектурних форм на ринкове містечко якесь. Для цього потрібно вибудовувати ще й вертикаль, оскільки люди не приходять одразу до міського голови, вони приходять і до районних управлінь, і до міських управлінь. От тут теж потрібно, напевно, якось підбирати команду. Однозначно да, потому что люди со своими вопросами приходят в разные управления, которые есть в городе Херсоне непосредственно, то в моем видении, чтобы консолидировать их обращение, мы должны создать нормальную работу единого офиса, который будет принимать документы, рассматривать и выдавать соответствующие ответы максимально быстро и в удобной форме для людей. Я буквально этой зимой наблюдал, когда люди выстраиваются в очередь для того, чтобы попасть на прием к чиновникам города Херсона, э, мерзнут на улице, э, наши чиновники принимают их, работают, потом начинается обеденный перерыв. Всех людей из здания теплого отправляют на улицу, люди опять на улице час стоят на ступеньках, мерзнут, ждут, когда откроется офис, когда можно будет заходить и сдавать документы, заниматься своими вопросами. И вот в этой системе это просто неправильный подход. Должна быть в первую очередь электронная система приема э, граждан. Пришел, зарегистрировался, пожалуйста, твое окошко, там сидит специалист именно по твоему вопросу и принимает его решать. Так как это сделано в других городах, хороший пример этого в городе Винница, там отлично работает эта система. Поэтому мы должны в первую очередь понимать, что люди нашего города, которые к нам обращаются, должны решать свои вопросы. Власть должна людей уважать и любить, а не использовать в тех или иных акциях. Ви знаєте, найкраще за будь-які слова за людину, за кандидата у даному випадку, говорять його дії, те, що вже було зроблено. Ви були головою Антонівської селищної ради, і відповідно вже можете говорити саме про конкретні ваші дії, про те, що ви зробили для тих, хто мешкає у цьому населеному пункті. Що було зроблено за цей час? Е, Перше, що ми зробили, ми безумовно, збільшили доходну частину нашого місцевого бюджету. наша динамика роста составила плюс 35% за период э, пятилетней работы. Это значительные э, финансовые ресурсы, которые мы смогли дополнительно привлечь в бюджет. Это первое. За счет работы с э, нашим бюджетом и его увеличением мы смогли добиться того, что э, процесс газификации полностью завершен. Вы знаете, эта проблема была очень длительный период на территории поселкового совета, и мы ее уверенно решили, проблему. И сегодня мне приятно, что у большинства жителей нашего поселкового совета есть сегодня газ, и люди чувствуют себя комфортно. Помимо этого, мы решили вопрос, чтобы вода у нас была круглосуточно качество воды, мы выделяли дополнительные бюджетные средства, которые были направлены на реконструкцию, модернизацию скважин, которые находятся на нашей территории. И таким образом ушли от проблемы, когда вода у наших людей была почасово. Это еще было в 2008 году. Помимо этого, те программы, которые мы разработали, они реализованы в жизнь. В частности, программа наружного освещения. Мы много провели работы. Я считаю, что и люди это видят в первую очередь. Безусловно, социального направления программы, которые мы приняли, они направлены на поддержку наших пенсионеров. Активно сяби как бы, проявили, зарекомендували з хорошої сторони, і на сьогоднішній день ще розвиваються і працюють. Ви знаєте, мало часу залишилося у нас для спілкування, але от 25 травня зрозуміло, що ті, хто прийдуть на виборчі дільниці, вони хочуть, аби це був саме їх вибір, аби саме їх голоси були враховані. І багато хто побоюється, що можливі фальсифікації, можливі використання адмінресурсу. Як ви? Вважаєте, чи зможе это вплинути на результаты выборов и как этому запланировать? Вы знаете, я сам стал как бы, свидетелем случая, который происходил в городской избирательной комиссии в прошлое воскресенье и видел, как люди, которые называют себя разными общественными организациями, пытались ворваться в комиссию, в заседание комиссии и ее сорвать. А первый срыв уже был раньше. И мы как бы собрались представители разных кандидатов, я был непосредственно. И мы смогли этих людей просто не пустить, не дать возможности сорвать работу городской комиссии, потому что комиссия все-таки принимает решения, комиссия это коллегиальный орган. Не надо их комиссию запугивать, рассказывать о том, что мы вас найдем, поймаем, что-то с вами сделаем, то, что мы сегодня видим. Это инициируется срыв выборов, вот эта вот конфликтная ситуация одним из кандидатов на пост мэра города Херсона. Поэтому однозначно что-то может происходить. Но для того, чтобы не дать возможности сфальсифицировать выборы, мы должны четко отрабатывать вопрос в комиссиях, на местах, смотреть, считать, контролировать этот процесс. Контролировать процесс напечатания бюллетеней для голосования, потому что мы знаем, что их могут напечатать и два, и три комплекта. Поэтому це все однозначно э, буде нами зроблено. Ми будемо идти по цьому потому тому що свій э, результат ми должны защитить в першу чергу. Одна хвилина у нас залишається. Зазвичай ми її використовуємо для того, аби наш гість міг звернутися із тим, що саме він хоче сказати нашим глядачам. Це можуть бути привітання, побажання. Будь ласка, да, я хочу сказати, що у нас буквально недавно був прекрасний праздник, день матері, і я хочу поздравити всіх наших мам з цим праздником пожелати всім нашим жінкам завжди оставаться такими ж красивими, такими ж стойкими, такими ж любимыми. тому що ми мужчины, без вас нікуди. Ви наша енергія, наше стремление і наша любов. Поэтому я желаю всім міра, добра і тепла. Миру бажаємо і ми вам дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем нашої вечірньої студії сьогодні був Ігор Семенчев, кандидат на посаду Херсонського міського голови. До побачення. Deseo de